Здравствуйте, мои дорогие! А сегодня родилось вот такое стихотворение прямо про нашу жизнь, что сегодня происходит за окном. Ну все, пока про осень. Послушаем. Осень красками вскружила, отвела от мыслей злых. Как же летом было мило, а теперь про осень стих. Желтизна в мир входит всюду, укрывая города. Я как листик желтым буду, но, конечно, не всегда. Как наступит зимний яркий день с искрящимся снежком, как под елочку подарки мы положим в ночь тайком, как порадуются дети, внучка, пуще всех вокруг. Это лучшее на свете, это счастье, милый друг. А пока листочки кружат, укрывая парк и сад, миллионы желтых кружев под ногами в нас глядят, мы оденемся теплее, да пройдемся по мечте, будем просто чуть светлее. Мы такие же, как все.